Я думаю, решающая была э, вторая четверть, где у нас было 8 ошибок и 5 э, вашей команде было 5 на, на, на подборов нападений. Я думаю, это решило. Я не знаю, что случилось с опытными игроками, если так просто. Я думал, даже что ваша команда не заставила нас так ошибиться, мы просто переходили в центровую линию и выбрасывали мяч в Валт. Ну, и остались, в принципе, без нападений во второй четверти. Я, я, думаю, это решило. А третье уже пробовали, там, что-то, может, зона поможет, но вы в зоне все попали, и это решило тоже игру. Так что поздравляю вас с победой. Слабости защиты команды Либо сильные стороны нападения Ну я думаю что У вас гораздо опытнее команда Если посмотрим какие у вас игроки Где они играли То в нашей команде таких опытных Я думаю 3-4 Так что я думаю опыт тоже играет И ваши стены то, тоже играет, Потому что ну, еще и Фейбер И Чумаков Они 90-го года рождения Я думаю еще и все, все им впереди Так что опыт сыграл тоже свое Subtitles by